Вуди и его друзья. В фильме о том, как наблюдать птичек. Художники Рэй Абрамс и Ла Верн Хардинг. Автор сценария Хомер Брайтман. Композитор Кларенс Виллер. Режиссер Алекс Лови. Продюсер Уолтер Ланс. Вдали от больших городов и от шумных толп, средь тенистых холмов и тихих сельских полей нас поджидают приключения. И вот в таком девственном лесу, где хищники неустанно подстерегают добычу, мы и находим отважного, ловкого спортсмена, наблюдателя за птицами. Приветик. Я представляю здесь ассоциацию оголтелых любителей птиц. И в данный момент наблюдаю за птицами. Ты меня любишь? Люблю. Неразлучники. Ты меня любишь? Честное слово, люблю. Да чего милые птички. Что ж, если ты меня любишь, так принимайся за работу, лодырь несчастный. Наблюдать птиц так увлекательно. Hound dog, I'm coming back to you, Cucamonga. Колибри. Чем занят, док? Я наблюдаю за птичками. Что ж, начинай наблюдать за мной. Давай. Какие глупости. Ты же не птица. Очень даже птица. Ты птица? Докажи. Ладненько. Есть ствол. Мой прекрасный пернатый друг, ты дятел, и я был рад бы поизучать твои привычки. Скажи что-нибудь еще. Я балдею. Очень лестно, однако приступим к нашим исследованиям. Господи, этот парень сущий клад для птиц. Я вынужден тебя просить не делать так. Где этот безумный дятел? А, вот ты где. Ну что ж, запечатлеем для потомства причуды этой забавной птички. Какие у тебя большие глаза, папаша. А, спасибо. Ну, а теперь постарайся действовать как дятел. Как дятел? Ладно. Полюбуйся на птичку. Ну, как тебе это? Сделаем-ка снимок с большого расстояния. Эй, отпусти! Отпустить? Ради бога! А, я поймал тебя. Что у тебя там в коробочке, папаша? Дятел, я за ним наблюдаю. И какой же там дятел? Какой он небольшой такой паренек, примерно твоего роста, с рыжим хохолком и... Что-то здесь не так. Маленькая петардочка. Наблюдать птиц так увлекательно. В эту игру могут играть и двое. Давай, вбрось его прямо сюда.
полюбуйтесь на птиц. О да, птички. Птички, наши маленькие пернатые друзья, милые маленькие птички.